Всем привет! Ситуация такова с машинкой. Opel Corsa. Проблема стук. Непонятно в чем. Стучал автомобиль, трогался, стук. Останавливался, стук. Решили на опорный подшипник, там на шаровую, короче. В конечном итоге оказалось, что у Корсы ни разу не меняли сайлентблоки. Показываю, в чем проблема. Чтобы люди просто понимали и знали, в чем вся ситуация происходит. Берем болт, трогаемся. Видите? Вот человек тронулся. Пум, пум. Вот. То же самое с другой стороны. Рожок порванный. Будьте внимательны, когда начинаете менять всю подвеску.